Всем привет! На очень интересную информацию нарвался на просторах интернета, такая, знаете, если не говорящая, то заставляющая задуматься о многом информация, в частности. Вот для меня актуальной является версия, а не начало ли, не свидетельство ли это начало, или, может быть, уже даже и не начало побега, ну, в кавычках, все понятно, что иносказательно, что в сравнительных аллегориях, да, не свидетельство ли это побега с корабля крыс? В Подмосковье на продажу выставили 172 особняка дороже, внимание, миллиарда. Стоимость. Ну, то есть вот более мелких каких-то вот строений или там, знаете, менее ценных, там сколько это вообще непонятно. 172 особняка в Подмосковье. То есть сами понимаем, что это как раз вот представители элиты элит. Вот так вот, наверное, можно охарактеризовать. Вот. Внимательно. Сейчас будет вот как раз вот фактура, которая и дает базис для размышлений и для выводов по некоторым направлениям, а уж какое более вероятное или которое более ожидаемо нашим народом, обсудим чуть позже. Итак, в Московской области на продажу выставлены 172 элитных загородных дома, каждый из которых стоит дороже миллиарда рублей. Основная часть элитки, 127 домов, находится на белорусском направлении. Еще 41 объект размещен на рижском направлении. На Курском и Ленинградском направлениях можно найти по 2 подобных объекта. Еще дополнительная информация для понимания масштабов бедствия. Средняя площадь земельных участков у таких сверхдорогих объектов составляет практически 125 соток. Самым дорогим имением, располагающимся по Рублево-Успенскому шоссе, является объект стоимостью 5 миллиардов 700 миллионов рублей. Площадь объекта составляет 13 тысяч квадратных метров, а площадь придомового участка, придомовой участочек, внимание, 251 сотка, ну, придомовой участочек. Хотя для дома 13 тысяч квадратов, ну да. Наиболее дорогой особняк, расположенный на Новорижском шоссе, на данный момент экспонируется за 2 миллиарда 700 миллионов рублей. Площадь основного здания составляет 1600 квадратных метров, а площадь участка, ну, каких-то несчастных 90 соток. Как вам такая информация? Просто, знаете, вот удивительно. Прям бум какой-то распродажи именно что не просто элитных, а каких-то сверх-мега-элитных особняков, вот, которые, ну, блин, ну, тут вот с чего так вдруг? Тут вырождается сразу несколько версий, сейчас я их по-быстренькому перечислю, а потом будем обсуждать. Ну, либо все резко начали разоряться и просто тупо уже не в силах содержать такие махины, или деньги нужны, ну да, вот, собственно, все. Покатился уровень жизни наших богатеев настолько низко, что вынуждены распродавать все, что нажито непосильным трудом. Это первый вариант. Второй вариант. Настолько разуверилась наша элита в том, что в нашей стране что-то в обозримом будущем будет меняться, и настолько им нестерпимо вот это вот ощущение, что решили распродать все манатки здесь и вот, окэшившись, свалить за бугор. И третий вариант, на мой взгляд, тоже имеющий место быть, с учетом уровня вот этих вот персонажей и того, что им, наверное, все-таки известно чуть побольше, чем такому обывательскому классу. Вот. И, возможно, есть какой-то инсайт и есть возможность, опять же, готовиться загодя к каким-то таким глобальным изменениям, может быть, потрясением. Вот жалко, что тут вот просто перечислили какие-то технические параметры, но не сказали, кто выставляет вот эти вот особняки на продажу. Это был бы сам по себе очень говорящий факт. Ну так вот, третий вариант, который тоже, в моем понимании, по моей оценке, имеет право на существование, а то, что вот как раз вот в предчувствии того, что скоро в стране, может быть, начнет что-то очень круто меняться, вот, нынешняя элита, как раз вот и процветающая, и благоухающая при Путине, и которые, собственно, вот и заимели возможность жить в таких вот условиях при Путине, считают, что, может быть, что-то изменится настолько, что, ну, вот такая вот сладкая жизнь у них закончится. И поэтому, вот опять же, пора или задумываться о том, чтобы валить туда, или начинать конкретные действия. Потому что вот эти все дорогущие, роскошнейшие особняки ты с собой куда-то за бугор не вытянешь, если что, если валить резко придется. Вот. А если вывести свои активы, свои капиталы
во что-то, в какие-то активы, в какие-то ценности, которые можно так, перевалить за бугор, ну, в виде там счетов банковских или каких-то более компактных ценностей, которые так чартером можно вывести, вот, то, соответственно, ты не потеряешь тогда, ну, или потеряешь, но не все, если придется резко пятки мазать маслом и валить из своей любимой родины, да? Вот. Вот на ваш взгляд, напишите в комментариях ваше понимание, какой из трех вариантов более правдоподобен, что ли, и какой, это потому что не всегда совпадает, и какой, наоборот, вам более предпочтителен по вашей ментальности, вашим пожеланиям. Богатеи начали разоряться массово, ну, практически 200 особняков стоимостью свыше миллиарда. Это как? Вот резко понадобились деньги. Настолько понадобились, что люди решили отказаться от привычного им уровня комфорта, удобства, роскоши. Что все, да, при том, что многие-то, наверное, или строили, или покупали, или ремонтировали дома-то под себя, то есть вот именно под свои запросы, под свои хотелки, под то, как хотелось бы жить им. И вот заимев это счастье, тут бах, приходится резко от всего отказываться. С чем? Ну вот, либо экономический кризис так долбанул, что обеднели олигархи, им надо откэшиться и переходить на более скромный уровень жизни. Вот, либо мы, если это не так, если не с этим связано, то переходим. Да, кстати, если у вас есть какие-то свои еще варианты, с чем может быть связан вот такой повальный просто исход богатеев из своих дворцов, ну, выше миллиарда рублей домик. Ну, я его вот в своих скромных каких-то воззрениях, иначе как дворцом, не могу считать и воспринимать. Вот. Если есть у вас какие-то свои варианты, с чем это может быть связано, тоже накидывайте, будем обсуждать в комментариях. Либо переходим вот к тем двум вариантам, что либо народ от Путина, ну также выходя в кэш, хотя что вам при Путине хорошо, если вы в жизни достигли всего настолько, что у вас уже есть дома стоимостью свыше миллиарда, и понятно, что это не единственные ваши активы, что у вас еще дохренища всего, то, собственно, вопрос, что вам при Путине тогда не живется, если как раз вы просто вот такая ходячая витрина того, что вот это суперправитель, да, и вот оно счастье налицо, да, у вас все хорошо. На Путина вам именно молиться надо, вы как раз вот свидетельство того класса, что до Путина долларовых миллиардеров в России не было. Сейчас их более сотни только долларовых миллиардеров, да, вот сколько там рублевых, ой, да, сколько еще реальных, ну то есть вот как раз тех самых теневых, которые нигде ни в каких Форбсах там, в отчетностях, в списках не фигурируют, но живут вот. Да, и занимают какие-то скромные госдолжности, но живут, арабские шейхи позавидуют. И вот я говорю, вот вы на Путина должны молиться. При нем у вас вот так вот все сложилось, и поэтому, если вы вдруг решили все здесь вот слить, скинуть и свалить, обкэшившись, да, то это говорит о многом, да. То есть вот как бы даже этот класс, ну, не хочет жить в той стране, которая дала ему все. Это странно. А вот насколько вероятен такой вариант, что все-таки в предчувствии, вот что вот реально что-то гложет, есть какая-то информация, есть понимание, что в стране может резко все измениться. Не знаю, каким путем. И эволюционным, или революционным. Но опасения, ожидания настолько существенны, настолько значимы, что вот не хотят многие люди, вот, да, и при том, что вот это вот 172 дома свыше миллиарда стоимостью, а сколько элитки выставлено на продажу, ну, которая исчисляется стоимость сотнями миллионов. Вот там, я думаю, что вообще, может быть, счет объектов идет на тысячи. Вот, и это тоже колоссальные деньги, ну, 700 с небольшим миллионов, это 10 миллионов долларов, да, то есть там вот миллиард рублей, это получается там 14, где-то плюс-минус миллионов долларов, такие приличные деньги, которые, естественно, не хочется никому терять. Лучше вывести эти деньги в наличные или в какие там ликвидные активы, там, драгоценности, предметы старины, там, культурных ценностей, может быть, акции, облигации, ну, что-то такое, что можно и сохранить, и конвертировать, и куда-то там услать, запрятать, вот, что более компактное, но не менее ценное, да, или вот, опять же, положить бабки на счета, лучше, наверное, не в отечественных банках,
И, соответственно, потом уже думать со спокойной душой, как ими распорядиться и какую там недвижимость взамен вот этой вот утраченной можно купить где-нибудь там на Лазурном берегу, на Карибских островах или где там... Ну, Лондон это уже стандарт, да, где предпочитает ошиваться наша элита, такая в кавычках псевдо. И тогда вот все становится гораздо интереснее. Если эта категория людей, зная что-то, предчувствуя что-то, избавляется тех, вот это те самые люди, у которых при Путине все хорошо. Казалось бы, у вас все уже стабильно отработано. Если вы уверены, что Путин остается и дальше так же рулить, как он рулил этой страной, то, соответственно, что вам дергаться? Живите дальше, припеваючи, чувствуя себя хозяевами жизни. Зачем вам избавляться от своих дворцов, которые вы строили под себя, в которых вам удобно, комфортно, кайфово жить? Но вот настолько, видимо, что-то зудит у многих, что лучше в деньги выйти, лучше в кэш, лучше вот я как-то перетерплю без своего дворца, но зато не останусь с голой опой, если что случится и пойдет не так. Вот у меня вот, знаете, я не знаю, то ли вот просто версия, что это может быть так, то ли это такое ожидание, а это свидетельство, такая тайная потаенная надежда, что вполне возможно элита себя ведет так странно, в таких массовых масштабах, прям какая-то цепная реакция, вот вдруг начали избавляться от своей элитной недвиги. С чего непонятно, не знаю. Вот ваше мнение, узнав эту информацию. Как много элитной недвиги вдруг выставлено на продажу, с чем это может быть связано? Накидывайте в комментариях ваше мнение, ваши оценки, ваши надежды и чаяния, как я уже сказал, потому что все-таки фактура может отличаться от того, от чего бы мы хотели на этот счет, сами понимаете. Ну так вот, накидывайте, будем сравнивать, обсуждать, спорить или соглашаться, в общем, все как всегда. Если понравился разбор, и если вы, как и я, втайне надеетесь, что все-таки как раз это связано с вариантом номер 3, то есть исход богатеев, которым при Путине здесь вот просто, вы знаете, как в масле сыр катаются, прям все медом намазано, но вот есть у них ощущение, что скоро эта лафа кончится, и поэтому они растекаются по миру с натыренными, получается, что бабками, натыренными с продажи, вы же сами понимаете. Вот. Конечно, у них деньги-то не ворованные у всех, честно заработанные. Никто в этом в нашей стране не сомневается. Ну так вот, если у вас, как и у меня, надежды связаны с этим вариантом исхода и распродажи, то поддержите ролик лайком, а репосты и комментарии, за это, конечно, что же, дополнительное спасибо, это помогает ролику лучше продвигаться в сети, вот. Побольше людей тогда его увидят, смогут обдумать и высказать собственное мнение в комментариях, мнение на этот счет. Предлагаю подписаться на канал Абзац ТВ тем, кто еще не подписан на мой канал, а тех, кто уже подписался, снова прошу о человеческой помощи для лучшего развития канала. Рекомендуйте Абзац ТВ своим родственникам, друзьям, близким, знакомым к подписке, а ролики мои к просмотру, чтобы они могли иметь более простой доступ к контенту, отсматривать ролики, обдумывать их содержимое и высказывать потом собственное мнение, оценки в комментариях. Напоминаю всем, кто еще не воспользовался, об опции YouTube, колокольчик-оповещатель. Нажимайте этот значок, и система вас будет извещать о появлении на канале новых роликов. Очень удобно. На этом все. Спасибо за внимание. Пока.